Здравствуйте, дорогие друзья! С вами, как всегда, практикующий врач, психотерапевт, сексолог, семейный психолог, ваш доктор Куров. Мне на почту прилетел интересный вопрос. Сегодня поговорим о том, как же объяснить родителям, что ты уже взрослый. Тебе уже далеко за 40, и ты имеешь свою точку зрения. Поехали! Объяснять родителям, что ты взрослый, лучше не тогда, когда тебе 40 лет, а начиная, например, с подросткового возраста. Потому что делать это надо постепенно, дробно, со временем бережно, настойчиво, отодвигая рачительную родительскую заботу и возлагая всю ответственность на себя любимого. Им не так-то просто доказать, что ты уже взрослый и самостоятельный, если ты постоянно и везде принимаешь легкомысленные решения и предпринимаешь необдуманные поступки. То хочешь получать образование, то нет. Причем тратя на это трепыхание деньги родителей, а не свои. Выбираешь то одну, то другую профессию. То есть плаваешь по волнам жизни, как... понимаете. Влезаешь в долги и стонешь от безденежья, тяжелой жизни. Жалуешь, что тебя не любят мальчики или девочки. При любых трудностях, неприятностях прячешься под материнской юбкой, буквально или в переносном смысле. Или просишь помощи у отца. Я хочу сказать, что нет никакой беды в том, чтобы просить помощи. Это делать даже необходимо, но... Принципиальное отличие взрослого поведения от тех действий, которые родители твои оценят как инфантильные, незрелые, заключается в том, что ты об одном и том же просишь вновь и вновь, не делая вывода, не приобретая собственный опыт и не пытаясь научиться выбираться из такого самому. Если на самом деле они красного словца или под влиянием угасающего через час взрыва юношеской эмансипации, вы намерены стать для родителей взрослыми и самостоятельными, важны не только и не столько слова, а именно поступки. Вы должны научиться брать ответственность за свою жизнь и поступки на себя, не включая родителей. Вам необходимо научиться выполнять свои обещания и не демонстрировать ставшие такими родными и привычными страдания и беспомощность. Вы должны научиться жестко противостоять соблазну решить свои проблемы легче и проще с помощью родителей. Поймите, что у них есть или может быть своя собственная личная жизнь. Даже если все их прежнее существование было связано с заботой и воспитанием вас и ваших детей. Сколько бы им ни было лет, они вправе эту жизнь отыскать и с наслаждением прожить, вне необходимости заботы о ком-то и о чем-то. Если такая жизнь им незнакома и страшна, ваша задача постепенно найти для них иную сферу приложения силы и энергии, нежели забота о вас. Ищите вместе с ними, щадяще, но настойчиво. Для них увлечение, хобби. Научите путешествовать, в конце концов. Посещать театр, концерты, заниматься шопоголизмом в их возрасте и пользоваться современными гаджетами. Но почему нет? Поймите, что их беспокойство и беспомощность – это инвертированное желание не остаться забытыми, ненужными, нелюбимыми. Нежелание, демонстративная неспособность осваивать новое для стариков – это вывернутая наизнанку забота о вас. Это они умеют. Но теперь они уже хотят получать и благодарность, и внимание от вас. Может, и таким нелепым, самоуничижительным способом. Найдите способы открыто и часто говорить им о своей благодарности и о своей любви. И о том, что вы тоже о них очень-очень скучаете. Нет ничего эффективнее простых слов. Лучшее лекарство от сварливости, брюзжания, депрессии, вечных придирок
ваше уважение себя и способны в такие моменты прижать седую голову к груди и сказать нежные и ласковые слова. Трудно? Так вот, ваше настоящее взросление будет определяться тем, когда вы найдете силы и научитесь делать это от души, а не по обязаловке. Надеюсь, вам понравился мой ролик. Делитесь своими мыслями, пожеланиями, вопросами в комментариях под видео. А также вся подробная информация о записи на прием ко мне, на консультацию по ссылке внизу. До новых встреч! Как всегда, с вами был ваш архитектор судеб доктор Куров.